Почему, когда мы молимся, болезни покидают нас? Это 10 письмо. Я помолюсь. Всемогущий Бог, благодарим Тебя за спасение, дарованное во Христе Иисусе, за дух благодати, которым Ты сейчас вместе с нами пребываешь. Прошу сейчас, Отче, дай нам Твою мудрость, упорядочить Твое Слово, чтобы поднялись ученики, которые будут евангелизировать этот мир. Молюсь именем Иисуса Христа. Аминь. 아멘. 아멘. 열 번째 만남입니다. 기도하면 왜 질병이 떠나가는가? Да, очень важное письмо является заключением. Сейчас очень много больных людей, по сути, все больные, и физически, и психически. Поэтому исцеление это необходимо каждому человеку. И почему, когда мы молимся, болезни покидают нас? Аминь. 아주 중요한 만남입니다. 왜냐하면 지금 모든 사람들 다 병이 걸렸습니다. 정신병, 육신병, 여러 가지 병에. 그 때문에 아주 중요한 제목입니다. 기도하면 왜 질병이 우리를 떠나가는가? В Евангелии от Матфея, 8 глава, написано, с 14 по 17 стих. «Пришел в дом Петров, и Иисус увидел тещу его, лежащую в горячке, и коснулся руки ее, и горячка оставила ее. И она встала и служила им. Когда же настал вечер, к нему привели много бесноватых, и он изгнал духов словом и исцелил всех больных. Да сбудется реченное через пророка Исаию, который говорит, он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. Исцеляя больных, Иисус проповедовал Евангелие, и апостолы, и верующие ранней церкви совмещали исцеление и распространение благой вести. В Евангелии от Марка 16, 15, 20 Иисус дал нам точное обетование, чтобы мы шли, проповедовали Евангелие и исцеляли больных и изгоняли бесов. Аминь. 아멘. 마태복음 8장 14절에서 17 말씀을 읽었습니다. 그리고 마가복음 16장 15절에서 20절 말씀을 설명해 주셨습니다. Также мы должны рассмотреть, в Библии есть четкие обетования нашего исцеления. То есть те, которые прикасались к Нему, исцелялись, Марка 5:56. И также Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни, Матфея 8:17. И также Исайя 53:5 написано, ранами Его мы исцелились. Аминь. 성경에는 치유의 약속이 있다라는 내용을 전달했습니다. Ну и также сначала нужно поставить диагноз на причины болезни. Аминь. 그리고 처음에는 먼저는 병의 원인을 진단해야 됩니다. То есть, прежде всего, так существуют болезни от переутомления, также эпидемии и старости. Однако очень важно три вида причины, которые раскрывает Библия. То есть болезни прежде всего из-за наших грехов, то есть это грехи предков, о которых говорит Моисей, исход 20 глава, 4 стих, это идолопоклонство. Также первородный грех. Исцеление болезни практически невозможно, так как дух человека находится в проклятом состоянии. И болезни из-за собственных грехов. И также болезни от дьявола, бесов. Это психические заболевания Марка 5 глава 2:15. И также душевные заболевания. Ефесянам 4 глава 23-27. Также из-за различных обстоятельств. И также нервы. Это Марка 9:17, Луки 13:16. И болезни, на которые есть воля Божья. Об этом говорит апостол Павел. 2 Коринфянам 12:7. Аминь. 두 번째로 먼저 병의 원인을 진단해야 됩니다라는 내용을 전달했습니다. Ну и также мы должны знать о неправильных методах исцеления, от которых приходят еще худшие результаты. Аминь. 그리고 우리도 잘못된 치유법을
알아야 됩니다. 왜냐면 결과도 잘못된 결과로 나오기 때문입니다. Да, это прежде всего это упование на медицину и лекарства, что приводит еще к зависимостям различным. И когда люди ожидают только плотских результатов исцеления и уповают на религию, также суеверия и злых духов. Аминь. 세 번째로, 잘못된 치유법은 더 잘못된 결과를 가져온다라는 내용을 전달했습니다. Ну и мы должны знать также порядок правильного исцеления. Аминь. 그리고 우리는 올바른 치유 방법을 알아야 됩니다. То есть прежде всего, сначала это духовное, духовное исцеление. Говорим, это нужно принять Иисуса Христа, свое сердце своим Господом и Спасителем и наполниться Святым Духом. То есть нужно, это самое простое, это получить спасение. То есть нужно просто вслух произнести молитву принятия. Давайте помолимся. Любящий Бог, я грешник. До этого момента я жил, как хотел. Но сейчас я открываю двери своего сердца и принимаю Иисуса Христа своим Спасителем и Господином. Я верю, что Иисус есть Христос, который умер на кресте, воскрес и разрешил все мои проблемы прошлого, настоящего и будущего. Войди в мое сердце и вовеки руководи мной. Благодарю Тебя за то, что Ты сделал меня чадом Божьим. Молюсь именем Иисуса Христа. Аминь. 아멘. 올바른 치유의 순서를 알아야 한다는 내용을 전달하면서 영적 기도하셨습니다. Ну и теперь, борясь с силой Святого Духа, нужно оставить грехи и правильно навести порядок в окружающей среде. И также после всего этого приступить к физическому исцелению. Аминь. 그리고 치료법은 이후도 중요합니다. 그리고 치료 순서를 지켜야 합니다. Ну и также важен период после нашего исцеления. Аминь. 치료받은 이후도 참 중요합니다. То есть прежде всего нужно сохранить дела веры. Также надо обязательно восстановить благодарное сердце и жизнь в благодарении. И необходимо жить, свидетельствуя другим людям. Аминь. 우리가 믿음 속에 계속해서 되고 그리고 감사하며 다른 사람들한테 증거해야 됩니다. Ну и мы говорим также об исцелении неизлечимых болезней. Конкретно на сегодняшний день это эпоха СПИДа, время сексуального хаоса, бесчувствия. И как можно получить это исцеление? Это действительно ли возможно исцелиться от неизлечимых болезней? Надо решить это силой молитвы прежде всего. И Бог приготовил на этой земле также нам правильное питание. И надо решать все силой Святого Духа. Аминь. Да благословит Господь. 그리고 여섯 번째로는 부치병에 대하여 말씀을 나누었습니다. 아멘. 감사합니다. 감사합니다. 호달라바, 호달라바. 그다라바. 자, 사람들에게 질병은 피할 수 없는 문제입니다. Болезни– это неизбежная вещь для всех людей. 이제 이 질병은 이제 여러 가지 이 원인이 있고 있지만요. 첫 번째 기억할 것은 질병은 새로운 시작의 기회가 됩니다. Да, конечно, есть очень много разных причин заболевания, но первое, что нужно помнить, любая болезнь– это новое начало. 예.
왜 아이들이 집에서 아프면은 아이고 얘가 크려고 아픈다 이러잖아요. Часто бывает так, что ребенок болеет дома, 면역력이 약해서 아픈 건데 그것이 이제 아픔을 통해서 이제 면역력이 키워지는 거죠. казалось бы, что ребенок заболел от того, что слабый иммунитет, но на самом деле через саму 그러니까 болезнь 내가 몸이 этот 아프다는 것은 иммунитет 일단 взращивается. 하나님의 계획을 발견하는 시간표다. 기억해야 됩니다. И нужно помнить, на самом деле, что когда приходит какая-то болезнь, это для того, чтобы я понял план Божий. 두 번째 치유는 전도의 기회가 됩니다. И также исцеление – это шанс для проповедования. 예수님은 병자를 고침으로 복음이 증거되도록 하셨어요. И Иисус тоже, Он исцелял больных, и через это свидетельствовал о Евангелии. 그러니까 바울도 전도할 때 사도행전 3장에 보니까 성전 미문에 앉은 뱅이를 예수 그리스도의 그 이름으로 고쳤잖아요. Ну и также произошло же исцеление в 3 главе. Петр исцелил больного, сидящего больного у красных ворот храма. 사도 바울도 전도할 때에 병든 사람을 치유함으로 복음을 전했던 것을 보게 됩니다. Также и апостол Павел во время проповедования исцелял многих больных. 그러면 우리도 그렇게 복음 전함으로 사람을 치유할 수 있을까요? А мы можем, передавая Евангелие, также исцелять людей. 성경은 할 수 있다는 것입니다. Библия говорит, что да, можем. 어떻게 하면 될까요? Каким образом? 예수님이 증거되어지고 복음이 증거되고 그리스도가 그 인생에 들어가게 될 때 그 사람이 치유됩니다. Когда свидетельствуется Иисус, когда провозглашается Христос, когда это слово входит в больного, происходит исцеление. 예수 그리스도 영접할 때 치유가 되는 거예요. Когда происходит принятие Иисуса, происходит исцеление. 자, 그 다음에 두 번째로 할 게 있어요. И второе. 예수 그리스도 이름으로 기도하는 겁니다. Молитва именем Иисуса Христа. 하나님 나의 병이 치유되게 하옵소서. Бог, сделай так, чтобы болезнь исцелилась. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Молюсь именем Иисуса Христа. 두 번째, Второе. 그 병에 대해서 선포하는 것입니다. Мы провозглашаем 예수 болезнь, 그리스도의 이름으로 명하노니 모든 질병은 떠나가라. приказывая именем Иисуса Христа все болезни, отойдите. 우리가 하나님의 자녀이니까 명령할 수 있습니다. Мы чадо Божьи, поэтому мы можем приказывать. 질병아 떠나가라. Болезнь, изыди, 고통은 떠나가라. страдания, прочь, 아픔은 떠나가라. вся боль, прочь, 문제는 떠나가라. проблемы, прочь. 인나가 통역을 잘 못하는 것 같아. Её. 그렇게 일반적으로 하면 내가 떠나가라 그러면 자기도 떠나가라 그래. 떠나가라 이러면 안 되지. 떠나가라 그러면 나도 떠나가라 이렇게 해야 되는 거야. Инна говорит, плохо переводит. Если я кричу прочь, надо кричать прочь. 그렇지. 그렇게 해야 되는 거예요. 자, 그다음에 세 번째 기억할 게 있어요. И третье, то, что нам нужно запомнить. 성경적 치유는 무엇이냐? Что такое библейское исцеление? 병을 고치는 것보다 중요한 것은 하나님의 자녀 되는 게 먼저다. Важнее исцеление от болезни, становление чадом Божьим. 그러니까 복음으로 정리해야 돼요. Поэтому нужно упорядочить Евангелие. 이 사람이 하나님의 자녀 되는지 안 되는지를 확인해야 돼. Надо проверить, стал человек чадом Божьим или нет. 그래서 우리 복음 세천명 자 인나가 해봐요. И поэтому сейчас Инна произнесет исповедание 3 евангельских небесных повелений. Господь Иисус, Ты Христос, Сын Бога Живого. Иисус есть Христос, Царь, сокрушивший сатану. Я, потомок Адама, получившая спасение, дочь Божья. 자, 거기에서 우리가 지난주에 발견한 것이 있는데 주 예수는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. А мы в прошлый раз выявили, Господь 여기서 Иисус 우리는 Христос, Сын Бога Живого. 나는 아담의 후손으로 이렇게 했잖아요.
Мы раньше говорили «я» как потомок Адама. 근데 아담의 후손으로만 하면 안 돼. Оказывается, нельзя сказать просто потомок Адама. 아담이 원죄를 가졌어. Мы ведь имеем первородный грех Адама. 그러니까 우리 지난주부터 우리 교회 싹 바꿨는데 나는 Поэтому в нашей церкви мы 아담의 всё 원죄 가진 오리지널 신 원죄 가진 아담의 후손이. И поэтому стали говорить, что я имеющий первородный грех потомок Адама. 그러면 이제 우리 저 유대인 식구들 어떻게 한대? 나는 아브라함의 후손으로라고 했을 때 И когда, да, семьи израильские произносят «я потомок Авраама», 네. имеющий 거기에서 первородный 그러면 грех 예를 들어서 Адама, 언약 가진 아브라함의 후손으로 이렇게 하시거든요. можно сказать «я потомок Авраама, имеющий завет». 언약 가진 아브라함의 후손으로 구원받은 하나님의 아들 아브라함입니다. «Я потомок Авраама, имеющий завет, чадо Божье». То есть сын Божий или дочь Божья. 우리는 원죄 가진 아담의 후손으로. 그러니까 복음을 전할 때 제일 중요한 건 뭐냐면 그냥 들어가지고 믿겠다 이러는 게 아니에요. Что является самым главным, когда мы передаем Евангелие? Это не то, что вот человек услышал и решил поверить. 자기가 아담의 후손인데 원죄를 가진 아담의 후손이라는 것이 확인돼야 돼. Необходимо, чтобы мы сами утвердились в том, что мы являемся потомками Адама, которые имеют первородный грех. 내가 지은 죄가 아닌데도 불구하고 아담과 하와가 지은 죄가 내한테 와서 내가 원죄를 가졌다는 걸 인정해야 돼. То есть нужно признать, что у меня и был этот первородный, я имею этот первородный грех, независимо от того, что я на самом деле лично в этом не принимал участие. 그래서 그 죄를 해결하는 그리스도가 필요하다는 걸 알아야 돼요. И поэтому надо знать, что необходим Христос, который разрешает этот грех. 이게 복음이 정리됐다는 거예요. Это можно назвать упорядочиванием Евангелия. 그러니까 내가 원죄를 가졌지만 그리스도로 말미암아 해결된다. Да, несмотря на то, что у меня есть первородный грех, я освобождаюсь через Христа. 이게 전도예요. Это есть проповедование. 두 번째로 영적인 문제를 발견하는 치유가 돼야 돼요. И второе, необходимо, чтобы выявилась духовная проблема. 내게 오는 영적인 문제가 어디서 왔는지를 봐야 돼요. Надо видеть, откуда взялась эта духовная проблема, которая во мне. 우상 숭배 때문에 왔으면 가정의 우상들을 정리해야 돼요. Если это произошло из-за идолопоклонства, нужно упорядочить то самое идолопоклонство, которое было в семье. 나를 병들게 하는 흑암은 결박해야 되는 겁니다. Надо связывать тьму, которая приносит болезни. 그래서 세 번째로는 내가 이렇게 아픈 그 하나님의 계획이 있어요. И третье, есть план болезни самой, Божий план. 그러면서 이제 네 번째로는 내가 성령 충만하면 되는 것이죠. Ну и третье, мне достаточно наполняться Духом Святым. 그런데도 불구하고 치유되지 않는 불치병이 있습니다. Но есть неизлечимые болезни, которые не исцеляются, несмотря на все это. 뭐 암이라든가 여러 가지 정신질환이 있을 수 있죠. Это могут быть онкологические заболевания, психические заболевания. 이때 그러면 하나님이 나에 대한 중요한 계획이 있어서 병을 주셨으니까 이제부터 내가 기도하겠다라고 마음을 정하면 돼요. И эта болезнь становится понятным, что она дается по плану Божьему, и поэтому нужно принять решение, что я буду молиться. 그래서 성령 충만을 계속 기도해야 됩니다. И поэтому есть такая необходимость постоянно молиться о наполнении Духом Святым. 그러면서 나를 병들게 한 영적 사실에 대해서 영적 싸움을 싸워야 돼요. И поэтому надо видеть духовную реальность и вести духовную борьбу. 가정 가문의 흑암이든지 Будь то тьма в семье, в роду. 이스라엘은
지금으로부터 구약 때부터 신약으로 연결해서 계속 율법적인 생각에 머물러 있잖아요. Что касается Израиля, начиная с Ветхого Завета и в Новом Завете, и сейчас Израиль все время находится в законничестве. 그러니까 율법의 권세가 꺾여지는 그런 영적 싸움을 계속해야 되는 것이죠. Надо постоянно вести эту духовную борьбу, чтобы сокрушилось это законничество. 그래서 이제 우리가 이 치유에 있어서 이제 제일 중요한 것은 뭐냐면 근원 치유를 해야 됩니다. И что является самым важным относительно исцеления? Необходимо, чтобы было фундаментальное исцеление. 원래적으로 드러나 있는 그 문제를 치유해야 돼요. Надо исцелить эту проблему, которая была изначально. 그럼 그걸 어떻게 치유할 수 있느냐? Как можно это исцелить? 말씀으로 치유하는 거죠. Словом. 그러니까 축복의 말씀이 선포되어질 때 내가 아멘 하면서 말씀에 동조하게 되면 그때 치유가 이루어지게 됩니다. Когда провозглашается слово благословения, и я отвечаю «Амин», то есть происходит взаимодействие, начинается исцеление. 그래서 과학적이어야 돼요. Это научно. 이게 이 말은 무슨냐면 의사의 도움도 받고 의사가 약을 먹으라면 약을 먹으면서 치유를 해야 되는 겁니다. И надо следовать науке также, то есть нужно следовать рекомендациям врача, принимать лекарства, которые он прописывает, одновременно пребывать в молитве и получать общее исцеление. 그러면서 이제 내가 병이 오게 된 그 원인적인 문제가 있는데 그것을 바꾸는 각인 치유를 계속해 나가야 돼요. И также есть причина, по которой болезнь возникла, и надо исцелять эту причину постоянно. 그러니까 이게 이제 하나님의 재창조가 나를 치유하시는 것이죠. То есть это новое Божье сотворение, которое исцеляет меня. 여러분, 우리 이스라엘 전도 가족들 다 건강하시기를 축원합니다. Я благословляю, чтобы вся семья израильская была здорова. 우리 나타사 사모님이 WRC 못 오신다고 연락을 받았습니다. Да, я получил сообщение, что Наташа Самуним не сможет прилететь на конференцию Remnant. 우리 매우 슬퍼요. Мне печально, грустно. 하여튼 우리 이스라엘에서 이번에 이제 못 오시는 게 좀 매우 안타깝고요. Да, мне очень жалко, что не смогла приехать из Израиля. 하여튼 하나님 또 좋은 기회를 주실 것입니다. Но я думаю, что Бог даст хороший шанс. 이번에 선교 대회에서 그 이스라엘 관이라고 해서 그 부스 이렇게 산업 무슨 대회 할 때 하는 것처럼 그 부스가 있어서 이스라엘을 소개하도록 되어 있어요. Да, на этой конференции Remnant мы будем знакомить всех с Израилем. 제가 이제 이걸 여러 가지로 준비하면서 이스라엘을 많은 사람이 알 수 있도록 기회를 줘야겠다라고 생각하고 있습니다. И пока я подготавливала много разных моментов, я подумала о том, что да, нужно сделать так, чтобы очень многие люди познакомились с Израилем. 그래서 이스라엘 지도를 이렇게 딱 해놓고 나서 여기가 이스라엘 12지파가 이스라엘 땅을 이렇게 지배했던 내용, 같이 했던 것들을 정리를 하고 싶어요. И хочется, да, повесить карту Израиля и также указать земли 12 колен Израиля. 출애굽한 이스라엘이 가나안 땅에 언제 들어가냐 하면 12지파가 12지역 땅을 받기로 다 결정이 되어 난 다음에 이스라엘 들어가게 되는, 가나안 땅에 들어가게 되는 거예요. Когда израильский народ вышел из Египта, он вошел в Ханаан тогда,